Основная цель приезда чернигов по приглашению профсоюза предпринимателей. Мы вместе работаем в Совете предпринимателей при Верховной Раде и подготовили проект упрощенной системы. Э, той системы, которая действительно сегодня дала бы возможность как организовывать новые рабочие места, так сохранить существующие и простимулировать предпринимательскую активность. Мы видим, что после принятия налогового кодекса в Украине с месяца в месяц продолжает сокращаться количество рабочих мест. Так, на протяжении декабря, января и февраля месяца всего сокращено в Украине 150 тысяч рабочих мест. Это показатель, конечно, катастрофический, потому что если такими же темпами будет и в дальнейшем закрываться предпринимательство, будут закрываться предприятия, то к концу года удвоится количество безработных в стране и достигнет 1 миллиона. Такого показателя в Украине не было. Поэтому мы считаем, что сегодня необходимо в первую очередь предложить альтернативу, альтернативу развития малого и среднего бизнеса в Украине. Потому что, к сожалению, те механизмы, которые сегодня используют власти и называют реформами, они в основном несут больше элементы ручного управления экономикой и приносят разрушительные эффекты. И, в принципе, мы видим уже по последним реакциям власти, они признались в том, что существует разрушение и и сейчас мы видим, что власть начала искать виноватых между себя, обвинять оппозицию, обвинять Международный валютный фонд, кого что угодно, только чтобы как-то нивелировать те негативные экономические явления, которые начали активно выявляться. Такая же ситуация, я вижу, что происходит и в Чернигове, потому что прибыльно работают в области всего 48% предприятий и количество на 15,8% убыточно работающих предприятий увеличилось за 2010 год. Это все показывает элементы неграмотной экономической политики, потому что в том состоянии налоговой системы, в которой она сегодня существует, дает стимулы больше к тенизации экономики, чем к легализации и к активным действиям предпринимателей. Поэтому мы разработали упрощенную систему, которая включает в себя пять критериев, которые пред предусмотрены как для предприятий, которые работают для малого производства, как для сферы обслуживания, как для предприятий консалтинга и бухгалтерской деятельности, также и для малых предпринимателей, которые сегодня работают на рынках. Поэтому мы очень надеемся на то, что к нам прислушается власть и примет адекватные нормы и возможности работы сегодня по упрощенной системе налогообложения в Украине. Потому что те явные негативные явления, связанные с катастрофическим ростом цены на продукты питания и на нефтепродукты, которые прослеживаются на протяжении последних двух месяцев, показывают также неадекватность реакции, экономической реакции на те вызовы, которые возникают на внутреннем рынке.